Вот, пацаны, короче, разобрали бензокосу. И, короче, причину сразу нашли. Она не заводилась у нас. Что только мы не делали. Бензин прямой заливали в цилиндр, где свеча. Не заводилась. И, короче, причину мы нашли. Вот такая прокладка там стояла. Наполовину нету. Воздух всасывал. И, короче, вот такая причина. Сейчас найдем новую прокладку, поставим. И все заработает. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки. И будем еще новые серии вам отпускать.